Да, пожалуйста, прокурор, клачу, пожалуйста, причем. Уважаемые депутаты, э, ну мы сегодня услышали, есть законная сторона. Но э, сегодня у Галцев, или как там там называется, фирма, есть э, э, декларация на распочаток будильницы. И сегодня он начал э, это, это будильницу, причем с нашей подачи. Вы понимаете, что мы делаем? Пусть они в шаге разбираются до потери пульса. Чего мы должны решать за них эти вопросы? На каком основании ГАЛС там какой-то 2005 получил декларацию на, на начало строительства? Он уже поставил там запор, вырубил деревья, пустырники там, наводил порядок. На каком основании он это делал? Нет, не понимаю, я, товарищи. Я, я сегодня был там, я как-то не пробовал не под это взагребить. Мы можем поехать по суду. до декларация в судовом порядке у нас будет скасована. Это означает, что церковь, я сейчас не скасуется данного питания взагребения. Но не взаимопонимание. Потому что это удобно, что не совсем удобно.